Родился сын в семье крестьянской, возрос и воином стал храбрым на поле брани христианской. Служитель, верный Богу, Храпов. Ему пришлось немало встретить врагов лицом к лицу жестоких, но сотни раз, борясь со смертью, он шел к любви святой истоком. Под ветровой, среди сугробов, склонясь в молитве пред всесильным, он пил и черпал жаждой воду с мечтой о небе светло-синим. Творец моленья слышал в буре, не медлил любящий с ответом, и ураган смирялся буйный перед лучом Христова света. Владыкин Павел. Это имя от юных лет знакомо многим. Оно в сердцах живет и ныне, кто с правдой на одной дороге. Он видел счастье в днях суровых, на жестких нарах среди смрада, в противной арестантской робе, в пустынях диких Мангышлака. Ушел в отчизну неземную поэт с душой музыкальной. Там в сонме ангелов ликует, чей дух в боях был, крепче стали. 100 лет прошло со дня рождения, но в памяти храним мы свято его пред Господом хожденье и подвиг веры необъятной. Статистики точной